Небольшой поселок под названием Рыбзавод в селе Лдза. Это удивительно красивое место с небольшим населением. Каждый год сюда приезжает на отдых огромное количество туристов. И то, что открывается взору, вряд ли может их обрадовать. Груды мусора прямо на берегу и вдоль дороги. Просто даже урну, если поставишь, за 5 минут наполняется. У нас, например, у каждого объекта стоят маленькие мусорки по ведру. И за 5 минут наполняется. Каждый раз кто будет за чужой мусор и выводит. Местные жители говорят, что про них забыли. Все послевоенные 20 лет они предоставлены сами себе. Проблемы решают самостоятельно. Каждый раз при аварийных ситуациях, связанных с энерго- и водоснабжением, они устраняют поломку за собственный счет. Насосная станция, которая находится на территории завода, своего нет. Мы его даже на баланс не можем взять. Поэтому я извиняюсь, что так я откровенно говорю, как оно есть. Все фекалии скидываются в море. Это же неправильно. Но главная проблема здесь – это вывоз мусора. Дело в том, что урнами и мусорными баками пользуются не только жители поселка, но и близлежащих сел. Поэтому они быстро наполняются. Когда подходит время вывозить мусор, жильцы 3-4-этажных домов начинают сбор денег. Платят не все, здесь много пенсионеров. И так несколько раз в месяц, а летом чаще, так как население увеличивается в 3, а то и в 4 раза. Ой, не знаю, мы вечно собираем деньги. Этих денег, которые берут, говорят, не хватает. Неизвестно, какой компании обслуживает нас, какая компания или не обслуживает. У нас проблема с мусорными вот этими баками. Маленькие поставили, 1500-2000 тысячи берут. А если это в неделю 2 раза возить, это где такие деньги собрать? А тут в основном все пенсионеры. Пицунда и его окрестности всегда пользовались большой популярностью у туристов. Несмотря на послевоенные сложности, люди каждое лето едут сюда на отдых. Конечно, ситуация понемногу меняется. Центр города относительно чистый, и это радует. Но чистота должна быть круглый год, и не только для приезжих. Ну, если убираешь так вот нормально, нет. А это вот, не знаю, это, видимо, люди прохожие. Да, это все, да. Удручает другое. Вдоль всей трассы до Пицунды валяется мусор. Возможно, эта картина стала привычной нашему глазу, и мы ее не замечаем. А вот впечатлительному гостю запомнится неприглядная картина. Аналогичная ситуация и вдоль центральной трассы Сухум-Псоу. Ее можно охарактеризовать так. Памятные знаки, скотина, мусор. Не там чисто, где убирают, а там, где не ссорят. К сожалению, этой простой истине мы так и не научились следовать. К примеру, я еду по центральной трассе Сухум-Псоу. По дороге я купила газированную воду, опустошила ее. И куда девать тару? Конечно же, просто-напросто выкинуть ее из окна. Ведь именно так и поступают многие пассажиры и водители. Иначе откуда взялся здесь мусор? Это то, что скопилось здесь за все послевоенные 20 лет. Изредка на небольших участках собирали мусор, сложенный в мешки, он валяется тут же. И еще одно. На протяжении всей трассы стояли мусорные урны, но сейчас их убрали. Одна единственная урна в Ишере, на так называемом тещином языке. И она почти всегда переполненная, как напоминание о том, что мы так и не нашли способ очиститься. Эсма Джикерба, Акоп Кущан, Абхазское телевидение.